Расскажи про вершины Лантанга. Ная Канга. Отличная трекинговая гора 5800. Левее от нее перевал Ганжала. Наиболее посещаемый перевал в долине Лантанга. От него фактически заброшенный забытый огромный хребет под названием Доджи Химал. С двух сторон от которого есть по ледничку, но там нет людей. Никко, Дожи Лакпа, Лампаганг и Гуркарпа. В самом центре этой короны находится Ланшисари. Она настолько стоит обособленная от всех, что она выделяется среди всех. Она наиболее, наверное, сложная, при этом она наиболее доступная. Вот на нее можно Взойти, если обладаешь техническими навыками, на нее ведет классический маршрут, который, в общем-то, наверное, один из самых сложных трекинговых маршрутов в Гималаях. Самая посещаемая это вершина высотой 5800 Царгари. На нее ходят бабушки, дедушки и вообще все, кто дошел до Лонтанга, до последнего села, все пытаются зайти на эту вершину. Грузия, Кавказ, Эльбрус. Здесь не хватает всего 15 метров до 5000. И травка, ну почти травка, выцвевшая. В тапочках на 5000, кофточки вот такие здесь в Непале, в Гималаях почти 5000. Вот, она очень красивая, это очень красивый э, обзорная точка. Вот такие красоты, опять же, посмотрите вокруг. Но есть еще более красивая обзорная точка. Вот она уже доступна меньшему количеству людей. Называется Ялопик. Вот с нее точно видно все. Техническая вершина в этом районе – это яла Ялопик. У Яла-Пика, как всегда, много пиков. На одни пики вводят те, кто могут ходить, на другие пики ходят те, кто умеют ходить. Ледник и вершины яла Справа – там, где обычно ходят группы. Слева ну, – более чуть-чуть более высокая. А вот, по идее, туда мы идем – и скоро мы там будем.